К реализации проекта «Юкрейнер» его участники приступили три месяца назад, и результаты уже можно увидеть онлайн. Исследователи ставят для себя задачу открыть для украинцев привлекательность их собственной страны, показать то, что обычно не входит в туристические буклеты. Первыми регионами для разработки молодые люди выбрали Закарпатье и противоположные ему по расположению Приазовье. Вместе с ними работают разные люди – журналисты, фотографы, эксперты регионов, даже мультипликаторы – Благодаря проекту зрители могут увидеть первый в своем роде сатирический мультсериал «Наша файта» про Закарпатье глазами его жителей. Но большую часть работ составляют материалы, посвященные людям, сумевшим заняться уникальным и необычным делом и достигшим в этом успеха. Посмотрев фото и видеосюжеты на странице проекта «Дюкрейнер» в интернете, пользователи могут познакомиться с историей замка Сент-Миклаш, который спас из руин художник-энтузиаст. Узнать, как украинский сыровар село восстановил, как для пользы карпатской экосистемы немецкий фермер занялся разведением буйволов. Много отснятого участниками материала еще находится в работе. Пока что все то, что мы уже выдали, розраховано на украинцев. Нам много кто пишет, Дякуємо, що відкрили для нас закарпатців. Що ось на Закарпатті виявляється, живуть такі люди, чи є якісь такі унікальні місця, про які дуже часто навіть ну, люди не бачать, що щось справді унікальне є у них навіть в селі чи в сусідньому там містечку. Команда в составе Богдана Логвиненко, Дмитрия Ахрименко, Сергея Каравайнова и Дмитрия Барташа приступила к съемкам в Бердянске 30 августа. До этого участники объехали другие районы Приазовья, были в Аскании и Ново, Генические, снимали сельский быт и новейшие ветрогенераторы в Ботиева. Вчерашняя перемена погоды не испортила впечатление о нашем городе. Слава Богу, дождь, бо мы ездили, ну, мы уже второй друг, тиждень в экспедиции, и дуже сильная спека, південь-південь. Ну и пока что Бердянск – это такой наибольший средок цивилизации, нам дуже. У меня особисто впечатление про Бердянск было только с детства, потому что я с мамой сюда приезжал відпочивати несколько раз. С думок экспертов в нас, ну, в принципе, мы э, шукали до кого можно тут поехать? И пока что мы снимали лишь историю про маяки, мы снимали верхний и нижний маяк. Участники хорошо подготовлены к исследованиям. По словам Богдана Лагвиненко, над технической и материальной базой проекта работает команда из 15 человек, а вместе с волонтерами три десятка. Найденные надежные спонсоры и связи с представителями в регионах их заслуга. Участники «Юкрейнера» намерены охватить практически все регионы Украины. Работать над проектом рассчитывают не менее трех лет. Они не сомневаются, что в Бердянске встретят немало интересных людей, истории которых станут визитной карточкой нашего региона. Мы общаемся э, с местными экспертами, то есть мы максимально пытаемся наблизиться до, до там, уровня э, местных знавцов, до кожного, практично, до кого ми приїжджаємо, ми питаємо, чи знаєте ви ще когось. І це сарафанне радіо теж дуже часто працює.